Друзья мои, я много раз давала свои ритуалы, заговоры практикам и людям, которые как бы занимаются магией всерьез, которым разрешено заниматься, которым можно позволительно. Многие из этих ритуалов мои, основной мои. Некоторые из них переделаны, переведены из древних текстов. Я уже об этом говорила. Некоторые из них просто вариант взят из чернокнижья или русского колдовства, переделано мной, улучшено, упразднено, чтобы легче было это все произвести и сотворить, скажем так. Вот еще один ритуал. Этот ритуал на похудение. В древние времена человек был более здоров, поскольку находился в гармонии с природой. Но цивилизация диктует свои законы. Еда стала не очень здоровой. Очень много трансгенных материалов, которые присутствуют в еде, очень много химии и так далее, и так далее. Это нарушает обмен веществ. Иногда человек, не склонный к полноте, может начать полнеть. Иногда человек просто ведет сидячий образ жизни и, естественно, мало двигается, тоже начинает полнеть. Люди, которые абсолютно были худые и как бы никогда не жаловались на полноту, обнаруживают, что начинает постепенно и очень стабильно полнеть. Для того, чтобы похудеть, недостаточно одной магии, нужно заниматься собой. Однако магия и ритуал на похудение поможет вам как бы более эффективно с этим бороться, даст вам больше сил, уверенности, ускорит этот процесс в какой-то мере, поможет вам. Вот в совокупности со всем, что вы сделаете, чтобы этот процесс прошел более безболезненно, быстро и эффективно. Сейчас я проведу ритуал, один из версий похудения на похудение ритуал древнего колдовства. Если у вас просит человек провести, то, естественно, либо человек приезжает, садится, вы над ним колдуете, делаете вот это все. Нужно для этого вам соль, вода, черные свечи, можно ступку для усиления. Если человек просит издалека, берете фотографию человека либо вещь, ложите на стол и напротив фотографии колдуете. Если делаете для себя, то просто просите для себя. В этих ритуалах, в принципе, все предельно ясно, и можно как бы без объяснений, если человек практик, он и так поймет, переделает под себя, сделает и будет пользоваться спокойно всеми этими ритуалами и обрядами, добиваться успеха. Итак, берем стакан воды или бокал, или что у вас есть. Здесь емкость не имеет никакого как бы значения, в чем вода находится. Обычная вода из-под крана. Соль в какой-то емкости. Я вот в сундучке обычно сюда ставлю соль. Итак, лучше это провести после 8 часов. В данный момент уже 1:30. Смело можете проводить, что нужно. Время темных сил настало. С 00 часов и до 3 это самый такой пик силы темных сил. Вся ночь в их контроле, ну и день тоже, если уж прям необходимость. Но вот это время особенно, это магическое время называется. В это время всегда рекомендовали людям не брать ничего острого. В это время пьянствовать было очень категорически запрещено, поскольку считалось, что
в тот момент, когда темные силы особенно активны, очень опасно вот чем-то таким запретным заниматься. Так, мне кажется, я все сказала, предупредила. Итак, начнем. Кстати, те учебные пособия, те ритуалы, которые я снимаю просто для того, чтобы научить, как нужно делать или поделиться своим опытом, да, они тоже рабочие. И они зачастую работают абсолютно не хуже, чем если бы я просто собралась для себя проводить. Чёртова дюжина, меня послушай. Полноту мою забирай, унеси в бесово подворье. Там запирай на 40 замков за 40 дверями. Обратно не пускай. Черти, братушки, разум мой от еды отучайте. Живот от еды отверните. Как тростник без жира живет, так мое тело от жира свободно. Как соль в воде растаяла, так моя полнота растает, отступится и навеки уйдет. Не пройдет и 3 часов, 3 минут, 3 секунд, как черти сей заговор исполнят. Так ему будет. Истинно, истинно, истинно. Полнота моя, отступись, растворись, солью в воде уйди, обратно не возвращайся. Как реки обратно не возвращаются, как утекает в море, выливаются в море и там остаются, так и полнота моя выльется в соль, потом в воду, потом в реку, потом в море, там останется. Истинно так, заклято. Берете вот эту воду с солью и выливаете со словами: полнота моя отступится и навеки уйдет. Все. Через некоторое время, когда чувствуете, что опять у вас начинается какое-то там повышение аппетита или чего-либо еще, можете этот заговор снова повторить. Луна не имеет значения. Обычно такие ритуалы проводят на убыльную луну, когда месяц начинает убывать, поскольку на полной луне или растущей проводятся денежные ритуалы. Но есть ритуалы нейтральные, которые с луной не имеют ничего общего. Их можно проводить в любое время. Обычно я такие даю, чтобы человек не ждал месяц для того, чтобы прийти и что-то провести. Воспользуйтесь. Еще раз говорю, но не любители. Если люди, которые не имеют права вот это сделают, они разжиреют еще больше. Учтите. Всего доброго. Удачи.